мамаша. Пацак. Хороша. Это уже серьезная заявочка. Ух ты красавец. А смотри, какой красавец. Сейчас. Засниму. Вот и на желтенькую разловил. Вот ты чё. Матросик, полосатик. Матросик. О, сидит. О, он же и есть, наверное. Наверное, тоже взял. Включил. Вот матросик. Убежал. О! Хорош. Ох, блядь, рука моя. Сфоткал? Нет. Я буду бегать. Да, будешь бегать. Она все равно ожидает. Щука, наверное. Пацак. Пацачек. Хорошая. По этой стороне пойдем.
как-то так. Съедобно. Так. Где? Здесь? Нет, траву хапну. Идет прям за ним, дергает. Ох, аж на 3 крючка засел. Красавец. Да, съедобный. Сейчас. Хороша. Посетителям канала покажем ее лицо. Давай. Лодки самый клюет. Ага. Сейчас. Подсадик? Нет. Я хорош. Нормально. Ты подписался? У меня не было времени. Мне очень жаль. Хреново. Прости меня.